Всем привет на канале Хома на Неве. Сегодня я вам покажу, как можно оплести колесо вот такого типа с большими дырочками. Такие дырочки могут быть опасны для лапок хомячков, поэтому желательно от них избавиться. Сделаем мы это при помощи бумаги обычной, также можно использовать обложку, все что угодно, все что под руку попадется, лишь бы хомячок, если погрыз, то не отравился там краской какой-то. Для этого понадобится такой белый листок бумаги А4, простой, ножницы, чтобы вырезать нужный нам размер, ручка, чтобы очертить нужный нам размер, степлер, но степлер под большим сомнением, потому что хомки могут погрызть бумагу, выгрызть скобу и, не дай бог, ее проглотить или что-то еще. Но я еще подумаю, чем я буду скрепливать. Либо степлером, либо вот нитью. Сошью, получается, две стороны вместе. И я еще взяла вот такой вот образец. Он идеально подходит сюда. Убеждаемся в этом. И по этому образцу будем очерчивать нужный нам размер. Что же, начнем. Стараемся делать это аккуратно. Ну, приятно, когда все аккуратно. Вот так вот по линии очерчиваем нужный нам размерчик. Вот, у меня тут чуть-чуть неаккуратно получилось, но это сейчас подправим. Вот. И также делаем еще один ряд на всякий случай, потому что, скорее всего, одного вот такого листочка не хватит. Придется делать еще один. Вот так мы его сделали заранее. Вот это готово. Дальше мы вырезаем вот эти вот линии, которые мы очертили. Тоже стараемся делать это аккуратно. Сейчас утро. Хомячки, по идее, должны спать. Но, как видите, Путёх у нас почему-то проснулся. Наверное, мешаю им, стучу тут. Ну, что поделать. Для них стараюсь. Вот. Вырезали две одинаковые полосочки из бумаги. И вот таким образом сейчас будем переплетать прутики. Вот так. Я это дело ускорю, чтобы не так много времени это заняло. Собственно, как я и говорила, мы видим, что у нас не хватило. Второй листок. Сейчас мы его достанем. Вот он здесь. И мы сейчас просунем, чтобы удобно было прошивать дальше. Засунем его пока внутрь. Вот так. И продолжим. Вот у нас получилось пока что что-то типа такого. Сейчас мы обрежем лишнее и все-таки степлером зацепим.
осталось скрепить все это дело степлером. Желательно вытащить вот так, чтобы скрепливать с внешней стороны, а не с внутренней. Вот сделаем это примерно вот так. Вот так получилось здесь. И то же самое проделываем с этой частью. Чуть не подрасчитала размер, тут немного меньше, но надеемся, что не порвется. Да что ж ты такое-то? Закончили скобы, поэтому сейчас поставим новые. Поэтому степлер у нас нормально работать не хотел. Вот, сейчас, думаю, никаких проблем с последним штрихом у нас не будет. Да, мы видим, да. Вот так. И все. Лишнее обрезаем. И с этой стороны тоже лишнее обрезаем. Вот такое вот у нас колесико получилось. Внутри оно полностью безопасное. Почти через каждый переплет оплетенное, только вот здесь вот, где швы, они через одну. Вот, но думаю, хомячкам понравится. Также небольшим бонусом покажу вам, как сделать так, чтобы вот такое железное колесо не скрипело. Можно, конечно, чем-то смазать, ВДшкой или обычным маслом подсолнечным, как это некоторые делают. Но я покажу способ, который гораздо легче и гораздо надольше помогает от такой проблемы. Для этого нам понадобится само колесо, скотч и ножницы. Все. Больше ничего для этого не надо. Берем скотч, находим его конец и примерно отрезаем небольшой вот такой вот кусочек. Вот, желательно тоже ровненько. У меня ножницы прилипают. Ровненько не получится. Вот. Вот такой вот кусочек вырезали. Не знаю, видно ли вам. Вот такой вот. И вот эту ось мы наклеиваем на нее этот кусочек, который мы с вами отрезали. Вот так вот. То же самое проделаем с нашей второй осью. Этот трюк. И наклеиваем на вторую. Надеюсь, вам видно. Вот так. Закручиваем. Вот, получилось что-то типа такого. Ну, как будто ничего и не изменилось. Но на самом деле скрип вы больше никогда не услышите от этого колеса. Вероятность того, что сотрется скотч, очень мала. Ну, или вот со временем, если только через полгода,
потому что, ну, хомячок не весит тонну, чтобы так быстро стереть 3 или 4 слоя скотча. Вот, и скрип больше вы не увидите, это очень помогает тем, у кого хомячки живут в комнате, где они спят, потому что, как мы знаем, хомячки ночью бодрствуют. Чтобы они не мешали, достаточно сделать так, и все, больше они вас не потревожат. Спасибо за просмотр видео, надеюсь, кому-то это было интересно, кто-то может почерпнуть для себя что-то новое и улучшит условия как для своих питомцев, так и для себя. До новых встреч в новых видео на канале Хома на Неве.